на нашем мастер-классе, звичайно, но вы же знаете, что такое мастер-класс, Зустрічаємося на майстер-класі, який має назву красиве, дивіться, яку кажуть, назву має декорування великоднього інтер'єру. Ми з вами сьогодні подивимося, що таке взагалі декорування і в яких ракурсах воно відбувається. Навіщо воно взагалі людині потрібно. І подивимося, що таке декор, і підведемо цей декор, декорування квіт, пас, великодні свята. Чому? Тому що ми з вами через 4 дні будемо збиратися і відправи відсвятковувати Вот так было для Если пятнышки красные или полоски по цвету, по цветному полю, то это крапника. Расписные стальным бюрошком по горячему воску – это писанка. Это самое сложное изготовление пасхальной яйца. Уже позднее появились яйца из фарфора и серебра, которые украшают драгоценными камнями, бисером и ванной. Узоры на лице по православной это напоминание о вечевании креста. Поэтому в Великий Четверг на страшной неделе принято украшать креста. Я делала два из этих okay. okay. Одно это сделано из них сделала из поеток с помощью силиконовых кейса и поеток. А oh. второй из... А нет, я Обычная правда... работа, ну, она делается из цветной бумаги, э, из клея, ну клей нам понадобится для этой работы, ну и и яйцо, ну желательно искусственное и из пластмассы или дерева. Но оно очень красиво в интерьере, можно положить его в картинку, оно будет очень красиво смотреться. Но, можно делать, э, разными узорами. Э, из разной бумаги, абсолютно взяли одного цвета, разного. У меня, у меня из разной бумаги два яйца. <связывания> <из> <связывания> Я э расскажу <связывания> о градиентном яйце, вы сделать очень легко и быстро. Все, что нам понадобится, это краска, которую нужно опустить яйцо. Это нужно будет стаканчик взять, где-то залить яйцо, ну, смотря какого, сколько вы хотите, чтобы у вас получилось этапом. Например, на одну треть яйца, на одну четверть. Ну, у меня получилось на одну пятую яйца. І кожний час додає по немного води. І таким таким способом у вас вийде такого целаєтне є. Суб уменьшає це інтенсивні или ну, морози обістці. Щоб її приготувати потрібно наступне. Вам потрібно буде картон, от для того щоб зробити формачку. Із картона будується отакий циліндри, ви бачите там у середньому малу. От сказала. Обгортаєте свій картонний циліндрик, оцей картонний циліндрик, приклеювається, помістечко берете яйцем, змазуєте цю форму ватів, то якщо формована, тобі ви берете, змазуєте, викладаєте противень і в хорошо розогріту духовочку. Печете. Вона як становиться, оце натуральне, це не крашений колір, це натуральне запечене яйце. Тому воно і пахне, як мазує, як, як пахне. а коли вже вона запікається, ви починаєте її декорувати. Ви можете її розфарбувати, да ви можете це ще покрасити е, жовтим кольором, це білим кольором. Ви можете задекорувати в ви, вигляди вітру і там різні нітки, кубки, остатки, ніточок, кусочки, ніточок, різного варіанту. Що ви делаєте? Чого починають роботу? Кліпиво. Можно на, начале, на начальном этапе сначала использовать клеевой пистолет, потому что нужно закрепить вот этот вот, вот саму, ну, саму точечку, да, вот начало, чтобы закрепилось хорошо, потому что клеем бывает тяжело закрепить, а клеевой пистолетик, вот силиконовый клей, он закрепляет. А затем делается следующим образом, промазываете, начинаете по спиралечке вокруг яйца, чтобы намазывать. Да? То есть вы берете вот так клей ПВА, промазываете, можно кисточку использовать. Если есть вот такая кисточка на, ну, на тюбике клея, то можно вот таким образом. И начинаете вот так по спиральке прикладывать, накручивать, накручивать, накручивать вот так ниточки. Ниточки можно менять. Вы обратили внимание, есть одноцветная, вот там зеленая, у меня одноцветная. А вот уже где оранжевая, желтенькая, они уже разные. То есть ниточку обрезали вот здесь, берете на следующий клубочек, клей ПВА опять. И вот таким образом натягивая, пальчиками пристукиваете для того, чтобы клей хорошо, ниточка пропитывалась в клей. И вот так идете, идете, идете полностью, пока у вас полностью вся эта поверхность не закроется нитками. Даете возможность высохнуть, потому что клей поварский нужно высохнуть. Но для этого вы используете опять различные рода подставочки. На подставочку поставили, речка ваша просохла, высохла, и после этого вы что начинаете? Начинаете его каким-то образом еще украшать. Чем можно декорировать? Вот то, что мы говорим, декорировать. Чем можете декорировать? Ну, все, что есть. Это может быть битер, это может быть клубочки это может быть элемент виденра, это может быть различные ленточки. Вот тут перед вами представлены полный набор всяких различных. Вот вот так декорируется, поставить вот такую подставочку, красивенькую, либо повесить на рождественский веночек. И скажете дома всем Христос воскрес. И будете радоваться и радоваться.